Всем привет! В предыдущем видео я показал, как можно будет покрасить колеса, вернее диски колес, не снимая шины с дисков. И к тому же это был вариант, когда у нас диски надо готовить, они ржавые, и потом уже их красить. Сейчас вариант такой, диски у нас не ржавые, колесо мы тоже не разбираем, то есть диски и шины у нас на месте, и колесо отбалансировано. Мы его красим как есть. И сейчас я показываю один из лучших способов, как это сделать быстро, практически мгновенно. Берем строительный скотч, отрываем кусочки по 10 сантиметров, ну примерно вот такие, может быть, по 12, и такими маленькими кусочками обклеиваем шину по периметру. Следующий слой берем побольше уже кусок, раза в два, и клеим вторым слоем. Если есть широкий строительный скотч, то это вообще великолепно. Конечно, первый слой все-таки узким скотчем делать удобнее, а второй слой уже широким. Но у меня широкого не было, я обходился тем, что у меня есть. Не забываем заклеить еще балансировочные грузики, чтобы все было красиво. Сосок для накачки колеса. Грузики с обоих сторон надо заклеить, не забыть. И, конечно же, надо будет обезжиривателем отмыть диск, чтобы он был чистый и обезжиренный. И теперь очень быстро красим. Не забываем размешать красочку хорошо, одеть какую-нибудь защитную шапочку и перчаточку на правую руку, если вы правша. Ну, чтобы не замарать пальцы краской и лысину не забрызгать, а то потом придется отмывать все это растворителем. Первый слой должен быть легкий, такое небольшое напыление, чтобы предыдущая краска не растворилась растворителем, который есть в баллоне, и не стала такая морщинистая, некрасивая. То есть надо делать аккуратно. То есть примерно вот так. То есть колесо у меня еще просвечивает белой краской предыдущей, но пусть будет так. Это лучший вариант, чем, например, потом у вас краска облезет, и придется вам тогда все шкурочкой защищать. Сразу же переворачиваем колесо. Просто я видео снимаю, поэтому я все так как бы медленно делаю. На самом деле все это делается быстро. Достаточно. Все, теперь обе стороны одновременно у нас сохнут. Конечно, вот эта к солнцу сторона быстрее должна просохнуть, по теории, та дольше. Поэтому мы сейчас вначале будем вторым слоем красить вот эту сторону, потом я переверну и ту буду красить. Ну все, ждем. Ждать нужно столько, сколько по инструкции, но в зависимости от температуры окружающей среды. Чем холоднее, тем дольше будет испаряться. В предыдущем видео я вам показывал вариант покраски колеса, вернее диска, вместе с шиной, когда мы шину не закрываем пленкой или, например, не закрываем скотчем. Дело в том, что когда вот здесь вот краска будет на шине, мы будем ее оттирать тряпочкой с растворителем, мы все равно не сможем оттереть ее очень хорошо, близко к диску, и мы будем тряпочкой задевать диск. И, естественно, краску мы здесь тоже сотрем тряпкой. Будет некрасиво. Вот именно для этого скотч вот этот и клеится. Но если вас этот вопрос не волнует, то вы можете вообще скотч сюда не клеить, а просто потом аккуратненько оттереть краску с шины растворителем, и все. Но если вы хотите, чтобы было максимально красиво, то лучше сделать так. Первый слой краски желательно не меньше 10 минут подождать, чтобы он подсох, а лучше
10-15 минут. Ну, конечно, если супер жара, то 10 хватит. И не забываем, вот в этой позиции колесо, когда находится, надо его под наклоном ставить, чтобы с той стороны диск ни за что не соприкасался. Он выпухлый с той стороны, там ни травинки, ни дерева, чтобы ничего не прикасалось к свежей краске. В общем, сами наклон смотрите, контролируйте. Чем холоднее, тем краска хуже вылетает. Если у вас уже остается мало краски в баллоне, то она плохо будет вылетать на холоде. Торопиться не надо, лучше несколько слоев наложить, чтобы потеков не было. Ну что, давайте смотреть, что у нас тут получилось. Сильно рано скотч убирать нежелательно, краска будет тянуться, если не высохла. Ну и затягивать тоже нежелательно, потому что если сильно присохнет, то тоже потом отдирать тяжело. Потихонечку, аккуратненько. Красотища! Согласны? Опа! Ну, здесь вот косячок небольшой, белый не прокрас. Это можно кисточкой потом подправить. Не страшно. Но самое главное, все красиво получилось. Ну вот эти вот косячки можно потом красочкой с кисточкой аккуратненько. Это ничего страшного. Ну и с той стороны сейчас посмотрим, что у нас. Вернее, не у нас, а у меня. Тоже неплохо. Самый приятный момент, когда скотч убираешь и оголяется вся вот эта красота. Особенно мне нравится, когда скотч убираешь с грузиков вот с этих. И там получается такой. Сейчас вам этот момент покажу. Вдруг вам тоже понравится. И там вот такая вот красота. Кайф. Ну, теперь осталось вот эту краску просто растворителем убрать с тряпочкой. Убирается она очень легко и просто. Ну, буквально это 5 минут и колесо вы отмоете. Может даже меньше. Самое главное, здесь у нас вот чисто. А это ерунда. На этом все. Желаю всем счастья, здоровья. Берегите себя. До свидания. Как всегда, солнце на закате.
Пока краска свежая, все отходит очень быстро. Конечно, чтобы вот это не оттирать все, вы можете скотчем полностью колесо широким обклеить. Особенно вот эти вот буквы. Но все равно вот я на ваших глазах, в принципе, все быстро оттер. В принципе, нормально. Чистенько. Вот здесь, да? Здесь вы говорите еще подтереть? Хорошо. Вот. Все. Нормально так? Чтобы растворитель не тек на диск, можно уже не бояться побольше улить. Не колесо, а сказка. Мечта. Это съемки были уже после прощания для самых терпеливых. Сосок тоже чистенький получился.